А Ми продовжимо. Боротьба за крісла розгорнулася у Дніпропетровській міській раді. Віталія Мархасіна поновила на посаді керуючого справами виконкому. Він її обіймав ще у 2010 році. Чому звільнили не пояснили, стверджує Віталій Мархасін. Він звернувся до суду, який постановив повернути його на роботу та призначити компенсацію заробітної плати за 5 років. Тому Вадима Шибанова, який на цей момент виконував обов'язки керуючого справами міського виконкому. ла. Я сейчас подаю иски, там два дня иска. Первое по самому распоряжению. Оно очень так специфически сделано. Второе по трудовому законодательству мне не предложили альтернативную должность. Этого нет. Поэтому и касаться Документы находится касаться еще по тому риску и касаться сейчас будет возвращать на рассмотрение в суд первой инстанции. Восстановление мое произошло по решению суда, компенсацию моего вынужденного прогула. Часть средств я хочу передать в интернат. И вторую часть средств я хочу передать, и это тоже, это о чем мы говорили с общественными организациями. Это семьям погибших воинов АТО.